Эй, всем привет, ребят, с вами снова Марк, и коробочка и в обертке из дека, а это значит, что у нас очередная посылочка от какого-то распаковочного сервиса, а именно, насколько я знаю, по бумажечке, это коробочка из лутбокса. Здесь у нас должна быть тематика за июнь месяц, если не ошибаюсь. И называлась она «Герой Blizzard против мультиков 2». Здесь у нас геймер, потому что в Гикам давали вот эту вот тематику, то есть там, которая повторялась Рик и Морти, Время приключений и... я забыл как... Adventure... Ой, не Adventure Time, Время приключений, Adventure Time и Gravity Falls, вот теперь вспомнил. Ну, по-быстренькому распакуем. У нас здесь, кстати, я забыл сказать, что это коробка Gamer Plus. То есть здесь должны быть еще какие-то дополнительные плюшки. А геймерам, как я забыл сказать, кстати, давали... тематика должна быть Герой Blizzard. То есть это Overwatch и Heroes of Storm, по-моему, было написано. Итак, давайте посмотрим, что здесь. Так, первое, что нас встречает, это плакат, а может быть и несколько. Да, у нас вот такой плакатик, довольно-таки обширный, красочный и неплохо напечатанный. Но мне бы хотелось, как человек, который взял эту коробку чисто из-за того, что начал играть в Overwatch, и то так, как-то поиграл пару матчей, но дальше не дошло. Что-то руки, надеюсь, что все восстановится. Ну, сервера подвесила. Так, следующая у нас здесь кружечка. И что-то еще. Так, сначала у нас вот такая кружка. Давайте достанем. Кстати, очень классно по форме. То есть ничего такого банального, где-то взятого на Алиэкспрессе или еще что-то, уже хорошо. Лутбокс уже хорошо делают. Начали делать, как я вижу. Здесь у нас Let's Play, то есть давайте поиграем. И логотипчик из Heroes of Storm. Если я, кстати, правильно, надеюсь, что я правильно произношу название игр. Да, Heroes of the Storm. Вот, of the Storm. Так, дальше нас встречает всеми обещанная фигурка. Ну, обещанная фигурка всем. Время позднее, просто ошибаюсь. А жреца, по-моему, если я ничего не путаю, это у нас жнец, жрец. Ну, короче, все поняли. Такая вот стальная, очень увесистая фигурка из героя из Overwatch. С его традиционными, всеми известными дробовиками. Ой-ой-ой. Все как обычно в прямом эфире, все ломается, портится. Так, дальше. Дальше нас встречает, сразу покажем, вот такие наклейка и значок с логотипом Overwatch. Дальше маечка. Куда же лутбокс попустить без маек. О, на этот раз даже майка хотя бы не традиционная, не китайская. То есть ребята на этот раз постарались сделать лут качественнее, что уже, ну, вытягивает на следующий уровень, на новый. Вот такой вот у нас рисуночек. Кстати, очень приятный, не такой уж прям плотно резиновый, то есть летом в ней ходить довольно-таки можно будет сейчас в такую жару у нас. Не воняет особо. И традиционно какие-то делаю, чтобы показать, насколько она тонкая. Ну, как видите, коробку в первое время было видно через материал, то есть она не плотная. Так, ну и последнее, что у нас здесь есть, это блокнотик. Блокнотик с вот такими вот ништяками. Ой, с такими ништяками. Тоже с героями Шторма. Опять-таки у нас внутри есть логотипчик этой хрени. И что? На этом, в принципе, можно заканчивать.
На самом деле, наполнение не очень понравилось на этот раз. И что хочу сказать, давайте-ка мы какие-нибудь вещи разыграем на завтрашнем стриме. Да, у меня завтра стрим будет. В 8 утра мы совместно с моим друганом Слалом будем вести стрим. Он мне будет помогать, так как для меня это будет впервые. Он мне будет подсказывать, помогать. Ну и совместно, параллельно с этим, конечно же, играть. Быть мне напарником в каких-то играх. Так что ссылочку на стримчик я оставлю в описании. Заходите на Twitch. Надеюсь на то, что придет достаточно количество людей. Возможно, будут какие-то, хоть и милипизерные, но донатики, комментарии, общение. Что ж, на этом у меня все. С вами был Марк. Всем спокойной ночи и удачи. Удачных боев и каток.